Друзья, я нахожусь на высоте 277,9 легендарной Саур-могиле, месте священном для каждого русского человека. Кровопролитные бои за обладание высотой сделали это место сакральным пунктом нашей истории, связав в единый узел события 1943 и 2014 годов. Летом 43-го здесь, на отрогах Донецкого кряжа, свирепствовал пожар войны. В его пламени рождалась великая победа. Сейчас тяжело представить, как части Южного фронта ломали хребет обороны противника, как на склонах этого кургана шли в рукопашную бойцы 5-й ударной армии. 75 лет назад фашистская гадина была растоптана в ее логове. Казалось, мир восторжествовал. Но разве могли мы предположить, что среди потомков солдат Победы найдутся предатели, что поднимут голову нелюди, которые, поправ могилы героев войны, придут в наш дом, сея смерть и разрушение? Уважаемые ветераны, простите, что нам не удалось уберечь вас от тягот гражданской войны. По иронии судьбы, ее начали неблагодарные потомки тех, кого вы спасали от фашистского рабства в далеком 45-м году. На ваш век, уважаемые ветераны, выпали суровые испытания. Пусть же долгими и счастливыми будут ваши дни. Мы постараемся сделать все от нас зависящее, чтобы они стали такими сегодня и в будущем. Примите наш низкий поклон и слова искренней благодарности. Товарищи солдаты, сержанты, прапорщики и офицеры вооруженных сил, помните уроки истории и учитесь у наших предков науки побеждать. Храните и приумножайте славные традиции русского оружия. Ежечасно совершенствуйте боевой дух, укрепляйте воинскую дисциплину, будьте готовы дать отпор любому противнику в любое время, при любых обстоятельствах. В ваших руках находится грозное оружие, пусть же об этом знают те, кто еще грезит мечтами о военном реванше. Дорогие друзья, в наш дом пришел праздник, который вместе с нами отметят сотни миллионов людей во всем мире. Это значит, что несмотря на безуспешные попытки наших заклятых партнеров переписать историю, великий подвиг советского солдата продолжает жить в памяти и сердцах освобожденных народов Земли. Я поздравляю вас с праздником и желаю здоровья, счастья и благополучия. Наша сила в памяти о защитниках Отечества, наша правда в усвоенных уроках самой страшной кровопролитной войны. Наша гордость – дети, воспитанные на уважении и любви к Родине. С днем Великой Победы!